общем, сейчас 7:32, незапланированное видео. В общем, не думал я его снимать. И обычно такие вещи происходят только со мной, но, в общем, смотрите сами. Вот, ребята, повторение ситуации. Человек только что хреначился в стоящий трак. Сейчас пытается отъехать. Я думал, что попадаю в такие ситуации только я, но, как видите, случается беда у других людей. Сейчас пытаются отъехать. Потихоньку отъезжаю, сейчас покажу поближе. Вот стоит мой трак, а вот стоит разбитый трак. Конечно, осколки. Хорошего мало. Ребята, такие вот дела. Мне повезло. Да, жесть, чувак спал внутри, конечно. Хорошего точно мало.